Привет, дамы и господа! Мы находимся в ангаре у моего друга Алексея. Сегодня мы покатаемся на его самолете. Сегодняшний день я проведу с друзьями и с вами в полете над Калифорнией. Мы полетим в Мендоцино Каунти. Там есть очень замечательный трейл. Это такая тропа среди леса. Очень интересное место. То есть самолетик называется Муни. А номер какой? Какого он года издания? Это, я думаю, 72-го. 72-го. Итак, приключения начинаются. Когда в стране карантин, нужно самим себе поднимать настроение. Да? Так, фотоаппарат я взяла. Подготовилась. Пошли вперед. Да, вот тут. То есть ты сам рассчитывал маршрут? Нет, ну что, маршрут более-менее рассчитываешь. Потом таких мест довольно много, они известны. Там, где у нас горячие источники, туда можно летать. На моей горячие источники? Мои, не твои, а мои. Это мои горячие источники. Нет, ну, ребят, вы определитесь, чьи. Всем нужно знать. Твои? Мои чистые пионеры. Горячие источники иногда там одни близко вообще, а на реке там за машиной.